Потому что Видео. У меня появился другой вид ворту Вианга. Девчата, я вас витаю. Спасибо. крутой клип, дуже веселый, интересный, радостный. Но мне кажется, что тема Садамаза как-то вот прослеживается. У нас Костя продюсировал, там был клип, да А мне все пофиг. Было одно по щукам. У вас тут такая жесть. Что стало? Что за выплеск энергии? Понимаете, мы хотели доказать Вахтангу, что у нас появился другой. Поэтому, чтобы он понимал это, мы как бы использовали... А я считаю, что э, просто у женщины, когда она пытается просто достучаться до мужчины, вот в голове вот, вот так все переворачивается. Ну, стукнуть у него что другое, Он не понимает, его уже хочется добить просто. Человеки, будьте убороженными, если вы закухаетесь в одну скоросунь в вас и фен опущенный в ванную, короче, по-разному. Девчата, я к вам вахтанг, я ним просто работаю, мы не ждете, что вы в этой локоть, вы подружились, а может, у кого-то как-то срослось? выдержка у него отличная, могу сказать, потому что э, на, на самом деле он очень артистичный э, артист, ну артист, в, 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 потому что так, так получилось, что э, с, с самого утра. Э, точнее, все, все сутки он, он был постоянно в кадре, потому что он был сначала с Настей, потом он был со мной, дальше он с Эрикой, и э, ему пришлось нелегко попросить. уже не богато. Знаете, да. просто мы там отдыхали хотя бы, у него постоянно вот накал-накал, и ну вот у человека там капельки пота там стекали, но ничего, все нормально, я готов, все, все хорошо. С он очень позитивный человек, но я, я можно сказать, что подружилась, немножко там э, общались Ще супер, очень талантливий, постійно після клас, попереду у вас багато планів, і я впевнена, що у гуртовіагра з'являться і нові кліпи, і з'являться нові пісні. Але чому шоу бізнес тусовка постійно вас порівнює з тими дівчатами, які були в колективі раніше? Я не знаю, Настя приходько постійно в інтерв'ю каже, що ви якісь не такі сексуальні, mm -hmm. там як, як дівчата попередні. І там фальоса, Юрій продюсер, колесяні Лорак, Ньютон, каже, що вам треба повністю змінити формат. Як ви думаєте, чому шоу бізнес до вас ніровна дишить? Чому? что они не хотят отпускать тот формат, который был. И пока что не воспринимают то, что в данный момент есть и будет. Поэтому людям, мне кажется, сложновато с этим. Просто не привыкли и... Дело привычки, мне кажется. Э, девчата, вы дуже классные, дуже сексуальные, дуже відверті, дуже, да, там, да. я не знаю, гарно виглядаєте, гарно, э, розкуйте дуже в клипах. Але коли запускався проект телевизионный «Новая Виагра», просто из всех бікбордів Костя Меладзе заявляв, это будет «Новая Виагра», не такая, як раніше. Чим сьогоднішній колотив відрізняється від того, що ну, було раньше? Мне кажется, по клипу все без слов, как бы сказано и показано, потому что клип совершенно иной, нежели было раньше. Чем он відрізняється? Вы там так там, нет, гарните? там нет богемности никакой, мы не одеты, там платье в пол, куча там мейка какого-то. Мы совершенно живые, молодые, модные, такие искренние. Ну, хотя искренние эти девушки тоже были. И не мы чужой нам. роль играем, мы играем с, с себя. Нам не пришлось перевоплощаться, потому что то, что вы видите на экранах, мы такие, в принципе, есть и в жизни. Я дякую вам за то, что вы пришли. Успехов вам в нашей украинской биагре. Ну, а продолжайте сдали в Гутен морган еще богатый сюрприз. Меня появился друг